Вітнього ранку рівненські рибалки окупували береги Ставка, що у Грушвиці. Це змагання з поплавочної рибалки на Кубок Флагмана, до якого долучилась і творча група чоловічих розваг. Це другий етап обласних змагань. Місяцем раніше ми вже відвідали змагання спінінгістів. Отож, солідний рибальський колектив з позаранку з'їхався на водойму поблизу рівного. Про особливості цьогорічного кубку флагмана розповідає організатор змагань на Рівненщині Василь Богуцький. Водойма це знаходиться село Забара Корецького району. Ми вже ви самі знаєте, другий раз проводимо тут змагання. Проводили спінінгові змагання два місяці назад. Чому вибрали цю водойму? Ну, по-перше, присутня риба, різноманітна риба від хижої і до до мирної. Тому провести змагання так, щоб аби тільки знаєте відбулося, хочеться, щоб щось ще й піймали. Рибалки, щоб можна було щось в залік поставити їм. Ранок дуже гарний. Вчора, після дощу, ми переживали, що і сьогодні, по прогнозам, маленький дощик, буде, але поки погода дуже гарна. Парує річка, кайчу, вже треба ловити рибалки в таку погоду. Ну, Змагання будуть відбуватися регламент, подібний до поплавкових. Тобто з 6 до 7 реєстрація, жеребкування, 7 до 8 вхід в сектора, 8 старт. І в 14 фініш. Перш ніж розкласти вудки, традиційне шикування та інструктаж. Змагання сьогодні проводимо по фідеру. Ну, Трошки з регламентом ми виходимо з графіка, але так якби по регламенту з 6 до 7 у нас реєстрація жеребкування 7 до 8 – вхід в сектора 8 – старт в 1400 по, по ракеті фініш. Так. То давайте зараз оперативненько, так як ми вже затримуємось, проводимо жеребкування. Катя буде зачитувати так само в тому списку, який ви приходите, берете, тянете жереб, ну і всім ні хвостані луски. Зареєстрованих було 43 чоловіка. На жаль, за якихось певних обставин з'явилось тільки 35. Надіюся, конкуренція буде добре, тому що багато спортсменів. Під час реєстрації видавалися прикормочки флагман, видавалися бейджиток, якщо б судді знали, як кого звати, і мені на цій водоймі ми проводили спінінгові змагання. Тобто, думаємо, що рибка себе проявить і. Хлопці і рибаки дуже багато чого хорошого зловлять. Ловити можна тільки на живу приманку. По прикормочці 17 літрів прикормки може бути закормочної за і 2 літри живої наживки. Тобто не більше, можна менше. Дистанція між секторами по регламенту 10 метрів. На жаль, розбивали сектори судді. Я не знаю, які вони робили дистанцію між рибаками. Ну, не можна ловити знову ж таки, по регламенту, не можна ловити на, на мертву рибу, на суху рибу, також на ікру рибічу і на яйця-мурах. Тобто, так пише по регламенту. Змагання відбуватимуться в один шестигодинний тур. Перед тим, як закинути вудки, рибалки мають дві години на приготування снастей та прикорму в секторах, де і змагатимуться. Рибалка обіцяє бути інтенсивною. У перших промінчиках сонця риба, ніби провокуючи, хлюпочиться в дзеркалі водяного плеса. Але раніше, аніж старт змаганням дасть сигнальна ракета, вудки у воду закидати зась. Зараз зручний час, аби кожен міг приготувати прикормку та закормити сектор рибалки. Досвідчені риболови таємством приготування принад для риби діляться із нашою творчою групою. кормушку 100 еще одну петлю и потом уже поводок Найкращі новинки 2014 года року от фирмы «Флагман». Добрый день. Сегодня я хочу представить новинки компании «Флагман» для фидерной ловли, которые появились летом 2014 года. Первая новинка – это удилище Force Feeder Heavy длиной 3,90 с кастингом до 140 грамм. Это удилище было специально разработано для выполнения забросов на большие дистанции. Снасть оптимальна для использования на крупных реках, где ловля ведется на значительной дистанции с тяжелыми кормушками, которые не сносятся течением. Force Feeder Heavy может найти применение в ловле карпа на обширных водоемах, так как наряду с отличными бросковыми характеристиками удилище отличает гибкость, необходимая для успешного вываживания крупной рыбы. Пропускные кольца обладают достаточно большим размером, в том числе и на сменных вершинках. Это позволяет без проблем использовать шок-лидеры, а также толстые снуры и монофильные лески. Удилище оснащено комбинированной рукоятью. Пробка плюс Ева. Имеет частную конструкцию, существенно облегчающую транспортировку. Force Feeder очень доступен по цене, что наряду с достойными характеристиками делает его отличным выбором для большинства любителей ловли фидера на больших водоемах. Сегодня я впервые рыбачу данным удилищем на реке Десна. Хочу сказать от себя, что удилище действительно является посылистым, хорошо доставляет кормушки на дальней дистанции большого веса, показывает минимальную поклевку рыбки, вяжет рыбу хорошо. Вот. Довольно легкое. То есть данное удилище очень мощное. Я бы рекомендовал использовать на таких реках с стилем, как Десна, Днепр, тяжелой кормушки. Также она превосходно подойдет любителям ловли карпов в следующих водоемах, так как сможет доставить, я думаю, необходимую кормушку на необходимую дистанцию вот, за счет бросковых характеристик. Удилище бюджетное, поэтому, я думаю, большое количество рыболовов приберетут его и будет довольны данной модели. Также хочу представить еще одну новинку компании плавман катушку Force Feeder 50. Катушка обладает передаточным числом 4,9 к 1, что говорит о ее хороших тяговых характеристиках. Имеет вес в 370 грамм, 5 подшипников. Также оснащена системой Бэтранер, что превосходно подойдет для любителей ловли карпа фидером. Еще одна новинка компании Flagman – это мощное композитное удилище бюджет линейки Magnum в длине 360-390 с тестом до 150 грамм. Фидерная ловля на больших реках, особенно имеющих сильное течение, сопряжена с использованием длинных удилищ повышенной мощности которые в состоянии забрасывать тяжелые кормушки на мусительные дистанции. Именно к таким снастям относится Magnum River Feeder. Конечно, здесь вы не увидите легкости и изящества, которые требуются для скоростной ловли. Но зато вы гарантированно сможете забросить на нужное расстояние кормушку, которая не будет сносить течение. А это главное, что требуется снасти на большой и быстрой реке. Удилище имеет средний быстрый строй, оборудовано пробковой рукоятью, винтовым катушкодержателем и оксидными кольцами, устойчивым плетеным леском, Благодаря трехчастному исполнению удилище удобно в транспортировке. Одним из важнейших преимуществ Magnum River Feeder является доступность. Крайне редко может встретить столь бюджетное удилище, которое справлялось бы с обозначенными выше задачами. Еще одна новинка – это катушка Magnum Carp Feeder 60, которая превосходно сочетается с данным удилищем. Катушка бюджетного класса, обладает передачным числом 5,6 к 1, имеет три подшипника, весит 555 грамм. Катушка оснащена бейт-раннером и поэтому успешно подойдет как для ловли фидером, так и для ловли карпа. Сегодня на рыбалке я использовал сухой дип компании Flagman Magic Baits. Хочу сказать, что он показал свои результаты, рыба отзывалась неплохо, на течении он работает, советую вам попробовать, и думаю, ваш результат также будет неплохим. Сегодня на десне я ловил на опарыша с посадкой шарика пенопласта, но когда я стал диповать, это в сухом дипе Magic Bait, поклевки стали проходить быстрее, результативней и более уверенно. Еще одна полезная новинка для любителей поплавочной и спинной ловли. Это специально подготовленная глина. Она используется для утяжеления прикормки на течении, не дает крупным частицам быстро сноситься течением. Также глину успешно может использовать в перебивке мотыля, так как у нее хорошо сохраняется, в отличие от прикормок. Глина выпускается в двух видах – лещи и плотва. Каждый сможет подобрать подходящую для своих условий ловли. Также полезной новинкой для любителей поплавочной и фидерной ловли станет телескопическая ручка подсаки. Force 3 метра. Ручка имеет стандартную резьбу, подходит ко всем головам подсаки абсолютно, обладает небольшим весом и компактной транспортировочной длиной. И в завершении нашего сегодняшнего обзора хочу представить вам еще одну новинку – пикерное удилище компании Flagman – Force Picker длине 270. Как и следует из названия, Force Picker относится к донным удилищам легкого класса – пикерам. Такие снасти оптимальны для ловли на небольших стоячих водоемах и на малых реках. Они обладают высокой чувствительностью и благодаря небольшой длине позволяют с легкостью манипулировать снастью в стесненных условиях. Данное удилище от большинства своих собратьев отличается более высокой мощностью, что делает его в большей степени универсальным. форс имеет кастинг не до 40 грамм, как большинство пикеров, а до 50 грамм. Удилище прочное, надежное и доступное по цене. Его вполне можно приобрести в качестве единственного и универсального донного удилища, если не предполагается рыбалка на больших водоемах. форс оснащен комбинированной рукоятью пробка плюс ела и пропускными кольцами, устойчивыми к абразивному воздействию плетеных лесок. Средний строй позволяет выполнять аккуратный и плавный заброс. Это удилище может быть использовано как с грузилами, так и с кормушками обычного типа или класса метод. К данному удилищу хорошо подойдет катушка компании Flagman Force Feeder 40. Катушка весит 380 грамм, имеет 5 подшипников, передаточное число 5,1 к 1. Также катушка оснащена бетранером, что превосходно подойдет для, для ловли некрупного карта. уже у наступних випусках ми відкриємо завісу таємничності рибальського комфорту поплавочника, розповімо про штекерне водилище, а головне – покажемо перші покльовки.